Каждую ночь миллионы людей ложатся в постель, закрывают глаза и начинают издавать звуки, похожие на работу сломанного трактора. Рядом мучаются их близкие, затыкают уши подушкой, толкают в бок. А на утро все смеются, мол, опять храпел, как богатырь. Но на самом деле смешного тут мало. Этот громкий звук из горла вовсе не признак богатырского здоровья или глубокого отдыха. Это самый настоящий крик о помощи. Ваш собственный организм громко заявляет, что ему категорически не хватает воздуха, что ваше сердце прямо сейчас работает на износ, а сосуды испытывают колоссальную перегрузку. Самое пугающее начинается тогда, когда этот звук внезапно замолкает. Наступает абсолютная тишина. Человек не дышит. Секунду, 2, 10, иногда даже целую минуту или больше. Именно в эти моменты молчание решается судьба вашего здоровья, потому что каждая такая пауза прямой дорогой ведет к инсульту и тяжелейшим проблемам с сердцем. Здравствуйте, с вами доктор Александр Леонидович Мясников. Сегодня мы разберем проблему, от которой отмахиваются почти все, пока не станет слишком поздно. Мы поговорим о храпе и остановках дыхания во сне, или, говоря медицинским языком, о синдроме обструктивного апноэ сна. Я объясню просто и понятно, почему это происходит, как именно разрушает ваш организм изнутри и что с этим нужно срочно делать. Давайте разберемся в механике процесса. Когда мы не спим, мышцы нашей глотки находятся в тонусе. Они поддерживают дыхательные пути открытыми, чтобы воздух свободно проходил в легкие. С возрастом, особенно после 50 лет, абсолютно все мышцы в нашем теле теряют былую упругость. Мышцы глотки, мягкого неба и язычка не исключение. Когда вы засыпаете, происходит естественное расслабление всей мускулатуры. Если тонус мышц глотки снижен, они начинают провисать. Воздух, проходя через суженное пространство, заставляет эти расслабленные ткани вибрировать. Отсюда и берется этот раскатистый звук храпа. Это можно сравнить с тем, как на сильном ветру хлопает плохо натянутый парус или флаг. Пока вы просто храпите, воздух все же поступает в легкие, хотя и с трудом. Но проблема в том, что процесс имеет свойство прогрессировать. Ткани расслабляются настолько сильно, что стенки глотки полностью смыкаются. Дыхательные пути перекрываются, как если бы кто-то наступил ногой на садовый шланг, по которому течет вода. Воздух перестает поступать в легкие, грудь вздымается, дыхательные мышцы пытаются втянуть воздух, но проход закрыт. Наступает та самая тишина. Остановка дыхания. Что в этот момент происходит внутри вашего тела? Организм начинает испытывать острейшее кислородное голодание. Уровень кислорода в крови стремительно падает. Сердце начинает биться медленнее, пытаясь сэкономить остатки кислорода. Но головной мозг, наш главный командный пункт, очень чувствителен к нехватке питания. Он понимает, что ситуация критическая. Мозг посылает экстренный сигнал тревоги надпочечникам, и те выбрасывают в кровь огромную порцию гормонов стресса, в первую очередь адреналина. Этот выброс адреналина заставляет мозг на долю секунды проснуться. Вы этого пробуждения даже не помните, оно микроскопическое. Но этого хватает, чтобы мышцы глотки снова пришли в тонус, дыхательные пути открылись, и человек делает громкий, судорожный всхрап, похожий на жадный глоток воздуха, вынырнувшего из-под воды пловца. Дыхание восстанавливается. Человек снова засыпает, мышцы снова расслабляются, и цикл повторяется. У некоторых пациентов такие остановки дыхания происходят по 300, 400, а то и 500 раз за одну ночь. Кстати, напишите прямо сейчас в комментариях, храпите ли вы сами или, может быть, громко храпит ваша вторая половинка. Мешает ли это вам полноценно высыпаться? Очень интересно узнать, сколько среди нас тех, кто каждую ночь сталкивается с этой серьезной проблемой в своей семье. И пока вы пишете свой комментарий, я хочу попросить вас сделать одно важное дело. Пожалуйста, поставьте лайк этому материалу и обязательно подпишитесь на наш канал,
а также на мой телеграм-канал, ссылка на который есть в описании. Там я публикую еще больше полезной информации о здоровье, доступные советы и ответы на частые вопросы. Ваша поддержка очень помогает нам выпускать новые материалы и стоять на страже вашего здоровья. Вернемся к нашему организму, который всю ночь борется за кислород. Представьте, какие колоссальные перегрузки испытывает сердечно-сосудистая система. Из-за постоянных выбросов адреналина артериальное давление начинает скакать. Сердце то замирает, то начинает колотиться в бешеном ритме. Сосуды резко спазмируются, то есть сужаются. Вместо того, чтобы ночью отдыхать, снижать давление и восстанавливать силы, ваша сердечно-сосудистая система работает в режиме жесточайшего стресса, как будто вы всю ночь бежите кросс от стаи диких собак. Именно поэтому люди с остановками дыхания во сне почти всегда просыпаются с высоким давлением. Утренняя гипертония, которая очень плохо сбивается привычными таблетками, это один из главных и самых ярких признаков апноэ. Вы пьете препараты, а они не работают, потому что причина высокого давления лежит не в самих сосудах, а в ночном удушье. Теперь поговорим о самом грозном осложнении. Почему остановка дыхания так часто ведет к инсульту? Инсульт – это нарушение кровообращения в головном мозге, когда какой-то участок мозга перестает получать питание и необратимо повреждается. Во время падения уровня кислорода во сне кровь становится более густой и вязкой. Клетки крови начинают склеиваться между собой. Вдобавок к этому, из-за резких скачков давления, внутренний слой сосудов испытывает огромное напряжение. Если в сосудах уже есть холестериновые бляшки, а после 50 лет они есть у очень многих, мощный поток крови под высоким давлением может надорвать или повредить такую бляшку. На месте повреждения мгновенно образуется сгусток крови, тромб. И вот этот тромб отрывается, летит с кровотоком прямо в мозг и закупоривает там важный сосуд. Происходит сосудистая катастрофа. И происходит она чаще всего под утро с 4 до 6 часов, когда перегрузка организма достигает своего пика после целой ночи борьбы за кислород. Но страдают не только сосуды. Сам сердечный мускул постепенно изнашивается. Возникают различные нарушения ритма. Самое частое гостье у храпящих людей – это мерцательная аритмия. Это когда предсердия не сокращаются нормально, а хаотично трепещут. Мерцательная аритмия сама по себе является мощнейшим провокатором образования тромбов прямо в полости сердца. И эти тромбы тоже летят в головной мозг. Получается двойной удар, двойная угроза. Вы спите и даже не подозреваете, какие разрушительные процессы идут в этот момент внутри. Как понять, что ваш храп перешел в опасную стадию остановок дыхания? Обратите внимание на свое самочувствие днем. Человек с апноэ никогда не высыпается. Мозг, который сотни раз за ночь будили микропробуждениями, лишается фазы глубокого сна. А именно в глубоком сне наша нервная система восстанавливается. Поэтому утром вы чувствуете себя совершенно разбитым, словно всю ночь таскали мешки с песком. Болит голова, во рту сильная сухость из-за того, что вы дышали открытым ртом. Днем вас преследует непреодолимая сонливость. Вы можете задремать перед телевизором, во время чтения газеты, в автобусе и даже за рулем автомобиля, что приводит к страшным авариям. Снижается память, трудно сконцентрироваться, появляется раздражительность. Еще один характерный признак – это частые ночные походы в туалет. Из-за нарушения выработки определенных гормонов на фоне кислородного голодания почки начинают активно выделять мочу именно в ночное время. Многие списывают это на проблемы с простатой или мочевым пузырем, а дело оказывается в нарушенном дыхании. Кто находится в группе риска? Прежде всего, это люди с лишним весом. Жир откладывается не только на животе и бедрах, он откладывается и на шее. Эта жировая подушка снаружи давит на дыхательные пути, делая их еще более узкими.
У мужчин риск изначально выше из-за анатомических особенностей строения шеи и распределения жира. Однако после наступления менопаузы, когда уровень женских половых гормонов падает, ткани глотки у женщин тоже теряют упругость, и они начинают догонять мужчин по частоте этой проблемы. Также усугубляет ситуацию прием алкоголя перед сном. Спиртное – это мощнейший миорелаксант. Оно расслабляет мышцы всего тела, включая мышцы глотки, до состояния тряпочки. Точно так же действуют снотворные и успокоительные препараты. Курение вызывает хроническое воспаление и отек слизистой оболочки горла, что тоже сужает просвет для воздуха. Многие пациенты на приеме отмахиваются, говорят, что храпят все, ничего страшного, но это огромное заблуждение, терпеть это состояние нельзя. Если вы подозреваете у себя остановки дыхания, нужно действовать. Первым делом врач должен подтвердить диагноз. Для этого проводится специальное исследование полисомнография. Вы спите в клинике, а к вашему телу прикрепляют датчики, которые всю ночь записывают работу сердца, дыхание, уровень кислорода в крови, фазы сна. Есть и более простые портативные аппараты, которые выдаются на дом. Вы надеваете их перед сном в своей привычной кровати, а утром врач считывает данные. Это абсолютно безболезненно, но дает полную картину того, насколько все запущено. Что же делать, когда диагноз поставлен? Если проблема связана с лишним весом, то похудение – это первый и самый обязательный шаг. Снижение веса даже на 10% кардинально улучшает ситуацию с дыханием. Жир уходит с шеи, и горлу становится легче оставаться открытым. Второй важный момент – это позиционная терапия. Большинство людей храпят и задыхаются именно лежа на спине, потому что в этой позе корень языка под действием силы тяжести западает назад и перекрывает дыхательное горло. Нужно приучить себя спать на боку. Есть старый, но очень рабочий метод. На спинку пижамы или футболки, в которой вы спите, пришивается кармашек, и туда кладется обычный теннисный мячик. Как только во сне вы пытаетесь перевернуться на спину, мячик давит, вам становится некомфортно, и вы, не просыпаясь, возвращаетесь на бок. Со временем вырабатывается стойкая привычка спать правильно. Но что делать тем, у кого тяжелая форма апноэ, и остановки дыхания происходят постоянно, угрожая инсультом уже сегодня? Для таких случаев золотым стандартом лечения во всем мире является так называемая СИПАП-терапия. Название происходит от английских букв СРАР, что означает «постоянное положительное давление в дыхательных путях». Это небольшой аппарат размером с телефон или маленькую шкатулку, который стоит у вас на прикроватной тумбочке. От него идет гибкая трубка к небольшой мягкой маске, которая надевается на нос или на нос и рот. Аппарат работает как очень тихий и деликатный компрессор. Он берет воздух из комнаты, очищает его через фильтры, увлажняет, подогревает и под небольшим давлением подает вам в маску. Это давление работает как воздушная распорка. Оно просто не дает мягким тканям глотки сомкнуться. Дыхательные пути остаются открытыми всю ночь. С аппаратом человек спит абсолютно тихо. Никакого храпа, ни одной остановки дыхания. Уровень кислорода в крови остается идеальным на протяжении всей ночи. Сердце работает ровно, спокойно, сосуды отдыхают, давление нормализуется. Многие пациенты, которые годами мучились от утренней гипертонии, после начала использования такого аппарата, с удивлением замечают, что им приходится уменьшать дозировки своих таблеток от давления, потому что оно перестает скакать. А самое главное, человек наконец-то начинает высыпаться. Мозг получает возможность погрузиться в глубокие стадии сна. Утром люди встают полными сил, с ясной головой, у них улучшается память, уходит дневная сонливость, они словно заново рождаются на свет. Некоторые боятся маски, думают, что в ней неудобно спать или что аппарат будет шуметь.
Современные приборы работают практически бесшумно, а маски делаются из нежнейшего силикона, который адаптируется к форме лица. Привыкание занимает от нескольких дней до пары недель. Но тот эффект, который вы получаете взамен, стоит любых временных неудобств. Вы не просто избавляетесь от храпа, вы буквально защищаете свой мозг от разрушения сосудов и сохраняете ясный ум на долгие годы. Вы убираете огромную нагрузку со своего сердца, позволяя ему служить вам дольше. Помимо аппаратов, в некоторых случаях применяются специальные внутриротовые капы. Их изготавливает стоматолог индивидуально по слепкам ваших зубов. Капа надевается на ночь и слегка выдвигает нижнюю челюсть вперед. Это натягивает мышцы шеи и глотки, увеличивая просвет для прохождения воздуха. Этот метод хорошо работает при неосложненном храпе и легких формах апноэ, особенно если у человека есть особенности строения челюсти. Хирургическое лечение, к которому многие так стремятся, надеясь решить проблему раз и навсегда одним разрезом, на самом деле показано далеко не всем. Операция имеет смысл, если есть явная механическая преграда. Например, сильно искривленная носовая перегородка, огромные гипертрофированные миндалины или полипы в носу. Тогда врач устраняет это препятствие, носовое дыхание восстанавливается, и ситуация с храпом значительно улучшается. Но если причина в банальном расслаблении тканей и лишнем весе, то отрезание части мягкого неба часто дает лишь временный эффект. Ткани все равно продолжают стареть, провисать, и через несколько лет храп может вернуться с новой силой. Поэтому подходить к операции нужно очень взвешенно и только после консультации с опытным врачом-сомнологом. Не закрывайте глаза на проблему храпа. Не считайте это просто неприятным звуком или досадной особенностью организма. Ваш организм подает вам громкие, настойчивые сигналы бедствия. Прислушайтесь к ним. Поговорите со своими близкими, спросите, как вы дышите ночью. Запишите свой сон на диктофон в мобильном телефоне. Сейчас для этого есть множество простых программ. Если вы услышите на записи эти страшные паузы тишины, после которых следует громкий всхрап, не откладывайте визит к врачу. Займитесь снижением веса. Откажитесь от плотных ужинов и алкоголя перед сном, спите на боку. Ваше здоровье, крепость ваших сосудов и ясный ум находятся в ваших руках. Берегите себя, высыпайтесь правильно и будьте здоровы. Мы остановились на том, как важно восстановить нормальное дыхание. И сейчас я хочу копнуть еще глубже, потому что нарушения сна бьют по нашему организму с таких сторон, о которых вы даже не подозреваете. Многие жалуются на повышенный сахар в крови и не могут понять, откуда берется этот скрытый диабет. Человек сидит на строгой диете, ест одну гречку с отварной куриной грудкой, считает каждую калорию, а уровень глюкозы все равно ползет вверх. Врачи разводят руками, назначают все новые и новые таблетки, а корень зла кроется в вашей спальне. Давайте разберем эту цепочку. Как мы уже выяснили, при остановке дыхания происходит колоссальный выброс гормонов стресса, в первую очередь кортизола и адреналина. Кортизол – это гормон, который должен спасать нас в экстренных ситуациях, давать энергию для борьбы. Для этого он приказывает печени срочно выбросить в кровь запасы глюкозы. Но вы ведь никуда не бежите, вы лежите в кровати. Эта лишняя глюкоза оказывается невостребованной. Более того, высокий уровень кортизола делает ваши клетки абсолютно глухими к инсулину. Гормон инсулин стучится в клетку, чтобы отдать ей сахар, а дверь заперта. В результате весь этот неиспользованный сахар остается плавать в кровотоке. Избыток глюкозы начинает вести себя агрессивно. Сахар буквально засахаривает белки внутри ваших сосудов. Образно говоря, кровеносные сосуды изнутри забиваются этими сладкими кристаллами, стенки становятся хрупкими, ломкими и теряют свою эластичность. Возникает воспаление, на которое тут же устремляется холестерин, чтобы залатать повреждения. Так растут холестериновые бляшки.
И пока вы не наладите ночное дыхание, пока не уберете этот ночной стресс и нехватки кислорода, бороться с высоким сахаром и лишним весом будет невероятно сложно. Это как пытаться вычерпать воду из лодки решетом. Теперь давайте поговорим о том, можно ли натренировать свое горло, чтобы оно не провисало во время сна. Да, можно. Мышцы глотки, языка – это такие же мышцы, как бицепсы или трицепсы, просто мы не привыкли ими осознанно управлять. Существует специальная гимнастика, которая помогает вернуть им тонус. Эти упражнения очень простые, но требуют регулярности. Делать их нужно каждый день, желательно утром и вечером, и тогда через месяц или два вы заметите реальные улучшения. Первое упражнение направлено на тренировку корня языка. Нужно с силой выдвигать язык вперед и вниз, стараясь достать до подбородка и удерживать его в таком напряженном состоянии пару секунд. Повторять так 30 раз. Вы должны почувствовать, как напрягаются мышцы у основания языка. Второе упражнение для мягкого неба. Закройте рот и дышите через нос. Теперь с силой оттяните корень языка к горлу, как будто вы пытаетесь проглотить большой ком, и в этот момент с силой произносите звук «и». Делайте это с напряжением, чтобы мышцы шеи стали твердыми. Третье упражнение задействует нижнюю челюсть. Возьмите чистый карандаш или деревянную палочку, зажмите ее зубами и удерживайте с максимальным усилием в течение нескольких минут. Это отлично тонизирует жевательную мускулатуру и мышцы глотки. Еще очень полезно петь. Да, обычное пение, особенно протяжные гласные звуки, прекрасно тренирует весь голосовой и дыхательный аппарат. Не стесняйтесь, пойте дома, пойте в душе, пойте любимые песни вашей молодости. Это не только поднимет настроение, но и укрепит ваше горло. Наверняка многие из вас видели рекламу различных чудодейственных средств от храпа. Аптеки и интернет-магазины завалены всевозможными спреями, каплями, магнитными клипсами на нос, специальными пластырями и даже браслетами, которые бьют током. Давайте разберем, что из этого реально работает, а что является пустой тратой ваших пенсионных сбережений. Начнем с клипс и пластырей на нос. Они призваны расширить носовые ходы. Если у вас банальный насморк или небольшая заложенность носа, пластырь действительно может немного облегчить вдох. Но мы с вами уже знаем, что главный источник громкого звука и причина остановок дыхания находится не в носу, а гораздо глубже, в области глотки и корня языка. Никакая прищепка на носу не сможет удержать расслабленные ткани горла от спадения. Поэтому при серьезном синдроме ночного апноэ эти клипсы абсолютно бесполезны. Теперь про спреи и капли. В их состав обычно входят эфирные масла, глицерин и различные экстракты трав. Их задача – увлажнить слизистую оболочку, снять небольшое воспаление и, возможно, слегка повысить тонус тканей за счет раздражающего действия масел. Если вы храпите только из-за того, что пересохло горло от сухого воздуха в квартире, спрей сделает звук тише. Но он не вылечит саму болезнь. Он не заставит ваши мышцы работать так, как они работали в 30 лет. Что касается браслетов, которые реагируют на звук и посылают слабый электрический импульс в руку, то их действие основано на том, чтобы будить человека каждый раз, когда он начинает шуметь. Помните, мы говорили, что мозг и так постоянно просыпается от нехватки кислорода, лишая вас нормального отдыха. А тут еще и браслет будет вас дергать всю ночь. В итоге вы проснетесь совершенно измотанным, с головной болью и расшатанной нервной системой. Так что не ищите легких путей в красивых коробочках. Лечение должно быть научно обоснованным. Очень важно затронуть тему того, как нехватка кислорода по ночам разрушает работу внутренних органов, в частности печени и почек. Ночь – это время генеральной уборки в нашем организме. Печень должна спокойно перерабатывать токсины, очищать кровь и запасать полезные вещества. Но когда кислорода критически мало, клетки печени начинают страдать. Процессы очищения замедляются. Вместо того, чтобы перерабатывать жиры, печень начинает их накапливать внутри себя.
Развивается так называемый жировой гепатоз или ожирение печени. Орган увеличивается в размерах, его функции угасают. А ведь печень – это наша главная химическая лаборатория, от нее зависит работа желудка, кишечника, качество крови и даже иммунитет. Почки тоже получают колоссальный удар. Из-за постоянных скачков давления и недостатка кислорода почечные фильтры начинают работать с перебоями. Организм в панике пытается избавиться от лишней жидкости, чтобы хоть как-то снизить давление в сосудах. Именно поэтому человек, страдающий остановками дыхания, вынужден по 3 или 4 раза за ночь вставать в туалет. Это не признак старости или проблем с урологией. Это отчаянная попытка вашего организма спасти сосуды от разрыва. Как только пациент начинает спать с аппаратом СИПАП, ночные походы в туалет прекращаются буквально в первую же ночь. Почки успокаиваются и начинают работать в нормальном режиме. Нельзя обойти стороной и то, как сильно разрушается наша нервная система и работа головного мозга. Для людей старше 50 лет это особенно актуально, потому что мы все боимся потерять память и ясность ума. Во время глубокого сна в мозге происходит удивительный процесс. Запускается так называемая глимфатическая система. Это своеобразная промывочная станция. Спинномозговая жидкость начинает активно циркулировать между клетками мозга, вымывая из них продукты жизнедеятельности, токсины и, что самое главное, патологические белки, такие как бета-амилоид. Именно накопление этих белков ученые связывают с развитием болезни Альцгеймера и тяжелой старческой деменции. Но эта промывочная станция работает только тогда, когда вы спите глубоко и непрерывно. Если ваше дыхание прерывается, мозг постоянно выдергивается из глубокого сна в поверхностный. Очистка не происходит, токсины накапливаются из года в год. Вы начинаете забывать имена, куда положили ключи, с трудом усваиваете новую информацию, становитесь раздражительным и плаксивым. Многие списывают это на возрастные изменения, но на самом деле вы просто не даете своему мозгу умываться по ночам. Восстановление нормального дыхания – это мощнейшая профилактика возрастного снижения интеллекта. Давайте обсудим, как правильно подготовиться ко сну, чтобы минимизировать риски. Правильная гигиена спальни – это половина успеха. Во-первых, температура воздуха. В жаркой душной комнате слизистые оболочки мгновенно пересыхают. Ткани глотки становятся дряблыми, язык прилипает к небу. Оптимальная температура для здорового сна – это 18 или 19 градусов. Перед сном обязательно нужно проветривать помещение. Если батареи шпарят так, что дышать нечем, накиньте на них плотное одеяло или установите регуляторы. Во-вторых, влажность. Сухой воздух – это враг номер 1 для нашего горла. Купите самый простой увлажнитель воздуха и включайте его на ночь. Если увлажнителя нет, поставьте таз с водой возле батареи или повесьте мокрое полотенце. Влажный прохладный воздух действует как бальзам на ваши дыхательные пути. В-третьих, обратите пристальное внимание на вашу подушку. Если она слишком высокая, ваш подбородок прижимается к груди. Попробуйте прямо сейчас так сделать и сделать глубокий вдох. Чувствуете, как тяжело проходит воздух? Дыхательные пути перегибаются. Если подушка слишком низкая, голова запрокидывается назад, и корень языка мгновенно проваливается в гортань. Подушка должна поддерживать естественный изгиб шеи, чтобы позвоночник и голова находились на одной прямой линии. Лучше всего с этим справляются качественные ортопедические подушки с валиком под шею. А что насчет медикаментов и витаминов? Многие спрашивают, можно ли выпить таблетку, чтобы спать спокойно. К сожалению, волшебной пилюли от остановок дыхания не существует. Более того, классические снотворные препараты, которые продаются по рецептам, категорически противопоказаны людям с синдромом апноэ. Они так сильно расслабляют мышечный каркас, что горло спадается еще сильнее, а паузы в дыхании становятся катастрофически длинными. Это прямой путь к сердечно-сосудистым осложнениям. Однако есть вещества, которые могут мягко поддержать нервную систему, например, магний.
Он снимает излишнее нервное напряжение, помогает расслабить стенки сосудов и улучшает качество засыпания. Также многим помогает мелатонин. Это искусственный аналог нашего собственного гормона сна. С возрастом выработка собственного мелатонина резко падает, поэтому дополнительный прием может помочь наладить ритм сна и бодрствования. Но ни магний, ни мелатонин не откроют ваши дыхательные пути. Они лишь помогут сделать сам процесс засыпания более комфортным. Все препараты нужно принимать только после беседы с лечащим врачом. Еще один важный аспект – это питание в вечернее время. То, что вы кладете в тарелку за ужином, напрямую влияет на то, как вы будете дышать ночью. Если вы наелись на ночь плотной жирной пищи, жареного мяса, картошки или мучного, вашему желудку придется работать всю ночь. Переполненный желудок давит на диафрагму. Диафрагма поднимается вверх и подпирает легкие. Объем легких уменьшается, дышать становится тяжело даже здоровому человеку. А уж человеку с проблемами глотки тем более. Кроме того, обильный ужин провоцирует заброс кислоты из желудка обратно в пищевод и горло, особенно когда вы лежите. Это называется рефлюкс. Кислота обжигает нежную слизистую оболочку глотки, вызывает сильный отек и хроническое воспаление. Отекшие ткани занимают больше места, сужая проход для воздуха. Вот вам и еще одна причина громких рулад по ночам. Ужинать нужно за 3 или 4 часа до сна. Идеальный ужин – это нежирная рыба, птица, тушеные овощи, легкий творог. Пища должна легко усваиваться и не вызывать вздутия живота. Обязательно исключите на ночь сладкое. Сахар вызывает резкий скачок инсулина, а затем такое же резкое падение уровня глюкозы в крови, от чего вы можете проснуться среди ночи с чувством тревоги и сердцебиения. Отдельно хочу обратиться к тем, кто спит рядом с храпящим человеком. Ваша роль в этой ситуации огромна. Очень часто сам пациент даже не догадывается о том, что он перестает дышать. Он думает, что спит нормально, просто иногда ворочается. Именно супруги первыми замечают эти пугающие паузы тишины. Не нужно просто толкать мужа или жену в бок и отворачиваться. Не нужно сбегать в другую комнату на диван, оставляя человека один на один с его проблемой. Вы должны стать инициатором похода к врачу. Возьмите телефон, запишите видео или хотя бы аудио того, как дышит ваш близкий человек. Дайте ему послушать это утром. Очень часто только такая шоковая терапия заставляет человека осознать всю серьезность ситуации. Скажите ему прямо, что вы боитесь за его здоровье, что эти остановки дыхания пугают вас. Поддержка семьи – это главный двигатель на пути к выздоровлению. Когда пациент начинает пользоваться аппаратом для дыхания, жизнь меняется у обоих. Вы наконец-то сможете спать в абсолютной тишине, не прислушиваясь с ужасом, сделает он следующий вдох или нет. Возвращается гармония в отношениях, уходит раздражительность от хронического недосыпания. Нам нужно кардинально менять свое отношение к качеству сна. Мы привыкли считать сон чем-то само собой разумеющимся, временем, когда мы просто выключаемся из реальности. Но сон – это самая активная фаза восстановления. Это фундамент, на котором держится все наше здоровье. Можно пить самые дорогие таблетки от давления, можно горстями глотать витамины для сердца и сосудов, можно ходить по врачам и жаловаться на плохую память. Но все это будет иметь нулевой эффект, если каждую ночь вы добровольно подвергаете себя удушью. Ваш организм не железный. Рано или поздно этот запас прочности иссякнет, и последствия будут самыми тяжелыми. Инсульт, инфаркт, тяжелая аритмия, развитие диабета – это не случайности. Это закономерный итог многолетнего игнорирования проблем со сном. Сделайте первый шаг уже сегодня. Проанализируйте свое самочувствие. Если вы просыпаетесь с чугунной головой, если днем вас неудержимо клонит в сон, если ваше давление не слушается таблеток, а близкие жалуются на ваш богатырский храп, не тяните время. Обратитесь к терапевту, попросите направления к сомнологу или кардиологу. Пройдите обследование. Современная медицина обладает всеми инструментами, чтобы вернуть вам свободное дыхание, ясную голову и крепкое здоровье. Начните следить за своим весом,
Больше двигайтесь днем, гуляйте на свежем воздухе, измените свои вечерние привычки. Это не так сложно, как кажется на первый взгляд, но результаты превзойдут все ваши ожидания. Вы почувствуете такой прилив энергии, которого не испытывали уже много лет. Я могу рассказывать об этой теме еще очень долго, потому что нюансов огромное количество. Мы можем подробно разобрать, как именно подбирается давление в дыхательных аппаратах, какие бывают виды масок и как за ними ухаживать, чтобы они служили долго. Мы можем обсудить связь между нарушением сна и проблемами со щитовидной железой, которая тоже очень часто дает о себе знать в старшем возрасте. Если эта тема для вас по-прежнему актуальна, и вы хотите получить максимум полезной информации из первых рук, просто дайте команду продолжать. Напишите, какие именно аспекты вас волнуют больше всего. Здоровье ваших сосудов – это ваш капитал, берегите его и помните, что крепкий сон – это не роскошь, это жизненная необходимость. Будьте здоровы и спите спокойно. Мы затронули очень важную тему щитовидной железы, и давайте разберем эту связь максимально подробно, потому что она объясняет многие непонятные симптомы у людей старшего возраста. Щитовидная железа – это наш главный энергетический генератор, дирижер всего обмена веществ. С возрастом, особенно у женщин после наступления менопаузы, функция этого крошечного органа в форме бабочки на шее часто начинает угасать. Это состояние в медицине называется гипотиреоз. При нехватке гормонов щитовидной железы все процессы в организме замедляются. Человек становится вялым, зябким, постоянно мерзнет, даже в теплой комнате, начинают выпадать волосы, кожа становится сухой. Но самое главное для нашей темы – это то, что при гипотиреозе в тканях начинает накапливаться особое слизистое вещество. Оно задерживает воду, вызывая специфический внутренний отек. Этот отек поражает голосовые связки, отчего голос становится низким и хриплым. И он же поражает язык и мягкие ткани глотки. Язык буквально распухает, становится толстым. На нем даже остаются отпечатки зубов по краям. И вот представьте, этот тяжелый, отекший язык ночью, когда вы лежите на спине, неизбежно западает в дыхательные пути. Просвет сужается катастрофически. Храп в такой ситуации становится оглушительным, а остановки дыхания очень долгими и опасными. Поэтому, если у вас есть проблемы с дыханием во сне, помимо кардиолога и сомнолога, вам жизненно необходимо сдать анализ крови на тиреотропный гормон. Это базовый показатель работы вашей щитовидки. Если выяснится, что гормонов не хватает, эндокринолог назначит вам заместительную терапию. Это простые таблетки, которые восполняют дефицит. Как только гормональный фон придет в норму, внутренние отеки сойдут, язык вернется к нормальным размерам, и дышать по ночам станет в разы легче. А теперь давайте обратим внимание на наш желудочно-кишечный тракт. Казалось бы, какая связь между храпом и желудком? Оказывается, самая прямая и очень коварная. У многих людей старше 50 лет есть проблемы изжоги и отрыжки. В медицине это называется гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. Между пищеводом и желудком находится специальное мышечное кольцо сфинктер. Оно должно пропускать пищу вниз и плотно закрываться, чтобы агрессивная соляная кислота из желудка не попадала обратно в пищевод. С возрастом это кольцо ослабевает. А теперь следите за логикой. Когда у человека во сне перекрывается горло и наступает остановка дыхания, его грудная клетка все равно продолжает совершать мощные дыхательные движения. Мозг командует вдохнуть, диафрагма опускается, легкие пытаются расшириться, но воздух снаружи не поступает. Из-за этого внутри грудной клетки образуется колоссальное отрицательное давление. Оно действует как мощный пылесос. И этот пылесос буквально высасывает кислое содержимое из вашего желудка наверх, через ослабленное мышечное кольцо, прямо в пищевод и дальше в глотку.
Кислота обжигает нежную слизистую оболочку дыхательных путей. Возникает сильнейшее воспаление, ткани отекают, краснеют, увеличиваются в объеме, и это еще больше сужает просвет для воздуха. Получается замкнутый круг. Остановки дыхания провоцируют заброс кислоты, а заброс кислоты усугубляет остановки дыхания. Именно поэтому люди с синдромом апноэ часто просыпаются с ужасным горьким или кислым вкусом во рту, першением в горле и осипшим голосом. И лечить нужно оба состояния одновременно. Врач-гастроэнтеролог должен назначить препараты, снижающие кислотность желудка, а сомнолог должен восстановить нормальный поток воздуха, чтобы убрать эффект пылесоса. Много вопросов всегда вызывает сама СИПАП-терапия, аппараты для дыхания, о которых мы говорили. Люди боятся, что маска будет мешать спать, что прибор сложный в управлении. Давайте развеем эти страхи. Современные аппараты – это умные миниатюрные компьютеры. Они сами анализируют ваше дыхание 1000 раз за ночь. Как только прибор чувствует, что ткани глотки начинают вибрировать и готовятся к спадению, он плавно и абсолютно незаметно для вас немного повышает напор воздуха, расправляя дыхательные пути. Маски сейчас делаются не из грубой резины, как раньше, а из медицинского силикона, который мягко прилегает к лицу, не оставляя грубых следов и не вызывая аллергии. Маски бывают 3 основных видов. Назальные маски закрывают только нос, они небольшие и очень удобные, подходят тем, кто ночью дышит носом и спит с закрытым ртом. Ротоносовые маски закрывают и нос, и рот. Они нужны в том случае, если у человека искривлена носовая перегородка, есть хроническая заложенность носа или челюсть во сне сильно отвисает вниз. 3-й вид – это назальные канюли. Это 2 маленькие мягкие трубочки, которые вставляются прямо в ноздри. Они вообще не закрывают лицо, в них можно спокойно читать книгу перед сном или смотреть телевизор. Выбор маски – это как выбор хорошей обуви. Нужно примерить несколько вариантов, полежать в них, чтобы понять, в чем именно вам максимально комфортно. Уход за таким аппаратом тоже не требует академических знаний. Каждое утро маску нужно просто протереть влажной салфеткой или промыть теплой водой с каплей мягкого детского мыла, чтобы смыть кожный жир. Раз в неделю нужно промывать гибкую трубку. Внутри аппарата стоит специальный увлажнитель – это небольшая емкость для воды. Воздух в наших квартирах, особенно зимой, в период отопления, очень сухой. Если аппарат будет подавать вам этот сухой воздух под давлением, слизистая носа быстро пересохнет, появятся корочки и даже носовые кровотечения. Поэтому воздух предварительно проходит через подогретую воду, насыщается влагой и становится теплым и приятным. В этот увлажнитель категорически нельзя наливать обычную воду из-под крана или даже кипяченую воду. В ней растворено много солей, которые при нагревании осядут внутри аппарата в виде накипи и выведут его из строя. Нужно использовать только специальную дистиллированную воду, которая продается в аптеках или автомобильных магазинах. Она абсолютно чистая и не оставляет осадка. Вы наливаете ее перед сном, а утром выливаете остатки. Вот и весь уход. Зато взамен этот небольшой приборчик гарантирует вам долгие годы полноценной, активной жизни без страха перед сосудистыми катастрофами. Интересный момент возникает у тех пациентов, которые долгие годы пили таблетки от высокого давления, а потом начали спать с аппаратом для дыхания. Врачи называют это парадоксом исцеления. Человек приходит к кардиологу и жалуется на сильную слабость, головокружение, потемнение в глазах при резком вставании со стула. Оказывается, что его рабочее артериальное давление, которое годами держалось на цифрах 160 или 180, вдруг рухнуло до 110 на 70. Почему это происходит? Потому что ушел ночной стресс. Почки перестали вырабатывать гормоны, повышающие давление, сердце успокоилось, сосуды расслабились. Но человек по привычке, по старой схеме продолжает горстями пить свои мощные препараты от гипертонии.
И эти таблетки роняют нормальное давление ниже плинтуса. Это потрясающий эффект, который доказывает, что мы боролись не с причиной, а со следствием. Поэтому как только вы начинаете лечить храп и остановки дыхания, вам нужно каждый день утром и вечером измерять свое давление и вести дневник. С этим дневником вы идете к своему кардиологу, и он аккуратно, постепенно начинает отменять вам препараты или снижать их дозировки до минимума. Избавление от горсти химических таблеток – это огромная победа и огромная польза для вашей печени. Помимо восстановления дыхания, нервной системе, истощенной многолетним кислородным голоданием, нужно помочь восстановиться. В этом нам помогут правильные витамины и микроэлементы. В первую очередь, это витамины группы В. Они являются главным строительным материалом для нервных волокон. Витамин В1, В6 и В12 помогают восстановить передачу нервных импульсов, улучшают память, снимают раздражительность и плаксивость. Их можно получать из пищи, например, из цельнозернового хлеба, гречневой каши, печени или принимать в виде курсовых добавок. Второй важнейший элемент – это омега-3 полиненасыщенные жирные кислоты. Это то самое рыбье масло, о пользе которого мы все знаем с детства. Омега-3 делает стенки сосудов эластичными, снижает уровень воспаления и делает кровь более текучей, препятствуя образованию тромбов. А мы помним, что тромбы – это главная угроза при нарушениях дыхания во сне. Ешьте жирную морскую рыбу скумбрию, сельдь, лосось хотя бы 2 раза в неделю или посоветуйтесь с врачом о приеме капсул с омегой. И не забывайте про витамин D. Это даже не витамин, это мощнейший гормон, который регулирует иммунитет, плотность костей и мышечный тонус. Дефицит витамина D в нашем климате есть почти у всех людей старшего возраста. А слабые мышцы, как мы уже много раз повторяли, это прямая дорога к провисанию глотки. Проверьте уровень витамина D в крови и восполняйте его дефицит по назначению специалиста. Отдельного разговора заслуживает тема дневного сна. Многие люди на пенсии любят прилечь, поспать часок-другой после обеда. Если вы страдаете тяжелой формой ночного апноэ, дневной сон для вас может быть таким же опасным, как и ночной. Вы точно так же ложитесь, ваши мышцы расслабляются, дыхание останавливается, давление скачет. Вы просыпаетесь от дневного сна с тяжелой головой, разбитым состоянием и учащенным сердцебиением. Если вы ложитесь днем, нужно соблюдать те же правила безопасности. Старайтесь спать на боку или в полусидячем положении, подложив под спину высокую подушку. Если у вас уже есть аппарат для дыхания, то использовать его нужно не только ночью, но и во время любого дневного отдыха. Мозг не различает день и ночь, ему кислород нужен постоянно. Но в идеале, когда ночной сон будет полностью восстановлен и станет глубоким и качественным, потребность в дневном сне отпадет сама собой. У вас будет столько энергии, что вы не захотите тратить светлое время суток на лежание в кровати. Вы пойдете гулять, заниматься делами, играть с внуками. Физическая активность – это еще один мощный рычаг в борьбе за чистое дыхание. Никто не заставляет вас бегать марафоны или тягать штанги в спортивном зале. В возрасте старше 50 лет это может принести больше вреда, чем пользы для суставов и сердца. Наша задача – ускорить обмен веществ, сжечь лишний жир, особенно тот, который прячется на шее и внутри брюшной полости. Идеальный вид нагрузки – это скандинавская ходьба со специальными палками. При правильной технике в работу включаются до 90% мышц всего тела, включая мышцы грудной клетки, плечевого пояса и шеи. Легкие работают на полную мощность. Кровь насыщается кислородом. За счет активной работы руками улучшается кровообращение в воротниковой зоне. Уходит застой венозной крови от головы. Если нет палок, просто ходите пешком. Гуляйте в парке, дышите свежим воздухом. Главное правило – регулярность. Полчаса активной прогулки
каждый день дадут несравнимо больший эффект, чем изнурительная тренировка один раз в месяц. Многие пациенты переживают по поводу поездок. Как путешествовать, если ты привязан к розетке и аппарату? Не нужно делать из лечения тюрьму. Все современные аппараты для СИПАП-терапии очень компактные. Они легко помещаются в небольшую сумку, которая всегда идет в комплекте и выглядит как обычный портфель для ноутбука. В аэропортах служба безопасности прекрасно знает, что это за медицинские приборы. Их разрешают брать с собой в салон самолета как ручную кладь. Если вам предстоит долгий ночной перелет или поездка в поезде, вы можете использовать специальные портативные аккумуляторы, которые позволяют аппарату работать автономно несколько ночей подряд. Вы можете спать в поезде, в палатке, на природе, на даче, где отключают электричество. Вы везде будете защищены. Лечение не ограничивает вашу свободу. Наоборот, оно возвращает вам силы для этих самых путешествий. Подводя итог этому большому разговору, я хочу, чтобы каждый из вас четко усвоил главную мысль. Храп – это не признак глубокого сна. Тишина после храпа – это не отдых, это момент удушья. Нарушение дыхания во сне медленно, ночь за ночью, разрушает ваши сосуды, изнашивает сердце и убивает клетки головного мозга. Оправдывать это возрастом, усталостью или генетикой недопустимо. В ваших силах остановить этот разрушительный процесс. В ваших силах снизить риск сосудистых катастроф во много раз. Не ждите, пока грянет гром. Обратитесь к врачу, пройдите обследование, подберите правильную терапию. Помогите своим супругам осознать проблему, будьте настойчивы в вопросах здоровья своей семьи. Жизнь после 50 должна быть активной, интересной, наполненной радостью от общения с близкими, а не чередой походов по аптекам с жалобами на давление и слабость. Восстановите свой сон, дайте своему организму кислород, и он ответит вам огромной благодарностью, ясным умом и крепким здоровьем на долгие годы. Берегите себя, следите за своим дыханием, не занимайтесь самолечением и доверяйте свое здоровье только профессионалам. До новых встреч, спите правильно и будьте здоровы!